привыкли делать печку, когда говорят, ой, у нас есть мастер, он вот сделает супер печку. Это очень опасно, потому что в деревянном доме самое опасное это огонь. То есть это понятно, это большие риски. Поэтому либо заказчик берет ответственность на себя, то есть он говорит, да, дизайнер, вы не имеете к этому никакого отношения, но это надо четко проговорить. Я всегда заказчику предлагаю делать вот такие вот опускающиеся камины, потому что если они в полусыхлом состоянии, это практически уже незаметно, что здесь стекло. Но когда человек ушел, отошел, телефон зазвонил, он перешел в другую комнату, он просто опускает эту решеточку, и там спокойно, он совершенно спокоен, что там все это закрыто. Соответственно, при таком камине можно даже не выкладывать там 1,5 метра плитки, можно там ограничиться 90 сантиметров, потому что в основном он все-таки будет закрыт. Поэтому я рекомендую так, и в деревянных домах не иду на риски точно, чтобы никаких хендмейд каминов и чудесных каминчиков не было. То есть лучше вот так. Понятно, что хендмейд смотрится иногда лучше, и так далее, но это большие риски. То есть я все-таки за это. С точки зрения минимизации расходов заказчика, рисков заказчика. Да.